Вот наш камин готов. Осуществляем пробную топку. Все горит, все красиво. Вот такой вот получился красавчик из камня. Точнее, из кирпича под камень. Вот такое интересное решение. Вот с этой стороны. Вот с этой стороны. Вот такой вот камин. Здесь вот полочка каминная. Вот. Дальше на сужение и все в трубу. Вот горит красиво. Дымок никуда не выходит. Все четко. Вот объект, можно сказать, сдан.